Здравствуйте, уважаемые дамы и господа, добро пожаловать снова на канал Let's Fix. И сегодня мы с вами будем мазать втулку педаль сцепления на машине Volkswagen Polo Sedan. Для того, чтобы нам ее помазать, необходимо всего лишь один шестигранничек на 10. Итак, как это сделать? Приступаем. Итак, как обычно, необходимый инструмент. Тряпка, шестигранник на 10 и смазка. На этом все. Ну а пока мы не начали, я попрошу тебя подписаться на канал. Больше интересных видео внутри. Итак, погнали. Ну вот она у нас, эта втулочка для сцепления. Собрал такой шестигранничек. Вставляем. И вставил. Все отлично. Немножко неудобно. Ставим на откручивание, если вы собрали точно так же, как и я. Ну, пошла. С той стороны должно отщелкнуться. Нет, не возьмет. Да. Вот эта вот часть, вот эта вот должна отщелкнуться. И потихоньку двумя руками его начинаем выдавливать в сторону, получается, левого крыла. После того, как я это сделаю, собственно, она у меня втулка-то помазана, но у меня не помазана пружина. Сейчас я вам покажу, как снять пружину. Снимаем втулочку и приступаем дальше. Ну вот, я достал втулочку. Хоть смазанная была у меня, видно, но все-таки надо будет еще помазать. На смазке, которой я делал последний раз, проехал я где-то, наверное, года полтора. В общем, надо будет еще помазать. Итак, чтобы добраться до пружины. Вот у нас здесь есть вот этот датчик. Его нужно просто повернуть против часовой. Там есть пазик, и вытаскиваем наверх. Да? Все, вот он вытащился. Вот она, наша педаль выходит. Можем вытаскивать спокойно пружинку. То есть отгибаем ее. Вот она у нас выпала. Все, вот она наша пружинка. Чистим ее. Смазываем вот эти вот самые направляющие. Здесь тоже можно чуть-чуть помазать. И собираем все в обратном порядке, в обратной последовательности. Вставляем сначала пружинку. Она вставляется именно вот так. Заводим педаль, заводим туда датчик, который мы сняли. Также просто по часовой его защелкиваем, услышите характерный звук. И вставляем обратно смазанную втулочку. И будет, наверное, все. Так, господа, самое главное я не сказал. Какой же смазкой все-таки смазывать? На самом-то деле без разницы. Если есть у вас литол, можно литолом. Если... В общем, любая смазка, которая у вас есть в гараже. Даже можно шрутом помазать. Вообще без разницы. Я смазал синей смазкой БПМ Авто, по-моему, она так называется. Высокотемпературная. Вот. Так, итоги о проделанной работе. Педаль перестала скрипеть. Хоть она у меня поскрипывала не так сильно, именно вот где-то в самом конечном положении, когда уже полный выжим. Но это, скорее всего, была не педаль, а пружинка. Сцепление стало выжиматься чуть-чуть помягче. В принципе, и все. Если вы не смотрели прошлое видео, то ссылочки я оставлю в правом верхнем углу, а также в описании. Большущее всем спасибо. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, если вам понравилось данное видео. Пока!